Приветствую вас, дорогие друзья, увлеченные огородники и садоводы. За окном сейчас март, то удивительное переходное время, когда зима уже утратила свою безраздельную власть, но и весна пока лишь робко заглядывает в наши окна, не решаясь войти полноправной хозяйкой. Солнце с каждым днем светит заметно дольше и ощутимо ярче, прогревая озябшую землю. Снежный покров на грядках потемнел, просел, утратил зимнюю белизну, и кое-где из-под него уже проглядывают первые влажные проталины, робкие вестники грядущего тепла. Воздух пахнет иначе, не по-зимнему. В нем уже ощущается нечто живое, влажное, многообещающее. Тот самый неуловимый аромат пробуждения, который знаком каждому, кто работает с землей. Руки сами тянутся к инструменту, голова переполнена планами и замыслами, а первая рассада, должно быть, уже зеленеет у вас на подоконнике, радуя глаз хрупкими стебельками. Новый сезон. Вот он, совсем рядом, буквально за порогом. И именно сейчас, в этом удивительном марте, когда измотанный долгой зимой организм особенно остро нуждается в витаминах, а собственная свежая зелень с грядки появится еще не скоро, я с особой признательностью достаю с кухонной полки одну непримечательную на первый взгляд, но поистине бесценную баночку. В ней хранится смарагдово-зеленый порошок, который пахнет летним солнцем, прогретой землей и нашими родными просторами. Это высушенные листья хрена. И сегодня, пока за окном еще по-мартовски зябко и сыро, я хочу неспешно, обстоятельно побеседовать с вами о том, почему это удивительное, знакомое каждому растение, так незаслуженно недооценивают, и как мы с вами, рачительные и мудрые хозяева, можем превратить то, что другие бездумно считают мусором, в настоящее сокровище для здоровья, для кулинарии и для всего домашнего обихода. Вспомните, как часто мы наблюдаем одну и ту же картину, повторяющуюся из года в год. Приходит время копать хрен. Обычно это поздняя осень, когда основные огородные хлопоты постепенно сходят на нет. Земля начинает подмерзать по ночам, и нужно успеть сделать последние заготовки перед наступлением холодов. Хотя некоторые опытные бывалые хозяева предпочитают копать хрен и ранней весной, пока почки еще не тронулись в рост и все соки сосредоточены в корневище. Мы извлекаем из земли крепкие, ядреные, пронизанные остротой корни, уже предвкушая, как натрем хрен к наваристому холодцу или борщу, как поставим на праздничный стол баночку с ароматной, слезоточивой приправой. И на этом все. Огромные, роскошные темно-зеленые листья мы просто сворачиваем в бесформенную охапку и несем на компостную кучу. Или, что еще обиднее, бросаем в костер вместе с прочими растительными остатками. Мне всегда было по-настоящему больно наблюдать за подобным расточительством, ведь природа не создает ничего лишнего, ничего случайного. Если корень — это сила и мощь растения, его энергетический запас, накопленный за долгие месяцы, то листья — это его душа, наполненная живительной энергией солнца, воздуха и земли. Каждый лист представляет собой маленькую зеленую фабрику, которая все лето неустанно трудилась. Впитывала солнечный свет, синтезировала ценнейшие вещества, копила витамины и микроэлементы. И все это накопленное природное богатство мы попросту отправляем в отходы. Если вы, как и я, стремитесь вести хозяйство по-настоящему рационально, по-хозяйски, не разбрасываясь тем, что способно принести ощутимую пользу, то этот разговор именно для вас. Мы привыкли гоняться за заморскими суперфудами, приобретать дорогостоящие биологические добавки в эффектных упаковках, зачитываться статьями об экзотических растениях из Южной Америки или Юго-Восточной Азии, и при этом совершенно упускаем из виду, что прямо у нас под ногами, у самого забора, растет наш собственный, родной, проверенный столетиями зеленый целитель. По своему химическому составу он способен дать фору множеству разрекламированных экзотических растений, о которых так восторженно повествуют глянцевые журналы о здоровом образе жизни.
Вот только никто не извлекает коммерческую выгоду из продажи листьев хрена, поэтому о них особо и не распространяется. Давайте погрузимся в суть вопроса. Почему же именно листья хрена заслуживают нашего пристального, неослабного внимания? Наука и вековая народная мудрость здесь сходятся воедино. Зеленая часть хрена — это подлинный концентрат пользы, природная кладовая здоровья. Если провести сравнение с цитрусовыми, то витамина С в этих скромных листьях содержится в разы больше, нежели в лимоне или апельсине. Вдумайтесь в этот факт. Мы приобретаем дорогие привозные лимоны, выдавливаем из них сок, пьем с медом, и все ради витамина С. А тем временем в нашем огороде свободно растет культура, содержащая этого жизненно важного витамина значительно больше, и мы ее попросту выбрасываем как ненужный хлам. Именно сейчас, в конце зимы, когда иммунитет подорван длительным холодным сезоном и дефицитом солнечного света, когда вокруг бродят простуды и вирусные инфекции, витамин С приобретает особую, исключительную ценность. Это именно то, в чем наш организм остро нуждается прямо сейчас, в эту самую минуту. Но одним витамином С польза листьев хрена далеко не исчерпывается. В них сосредоточена целая таблица Менделеева полезных элементов. Калий — для сердца и кровеносных сосудов. Он способствует поддержанию нормального артериального давления и стабильного ритма сердечных сокращений. Кальций — для прочности костей и зубов, что особенно существенно для пожилых людей и растущих детей. Магний — для нервной системы. Он помогает справляться с повседневным стрессом, улучшает качество ночного сна, снимает мышечные спазмы и напряжение. Железо — для полноценного кроветворения, для поддержания нормального уровня гемоглобина, для того, чтобы не ощущать постоянную, изматывающую усталость и упадок сил. Фосфор, цинк, марганец — каждый из этих элементов выполняет свою незаменимую, уникальную функцию в слаженной работе человеческого организма. Но самое главное оружие хрена — то, что делает его по-настоящему уникальным и выделяет из ряда прочих огородных растений — это фитонциды и эфирные масла. Это вещества, которые растение вырабатывает для собственной защиты от вредителей и заболеваний. Его персональная иммунная система, его природный защитный щит. И эти же самые вещества столь же эффективно оберегают наш организм от болезнетворных бактерий и вирусов. Это природный антибиотик, действующий мягко, но неуклонно, не разрушая при этом полезную микрофлору кишечника, как это неизбежно делают синтетические антибактериальные препараты. Именно поэтому хрен на протяжении тысячелетий использовался в народной медицине как проверенное противовирусное и антибактериальное средство. Еще наши прабабушки твердо знали: есть хрен на столе, болезни в дом не войдут. И вот представьте себе, всю эту пользу, весь этот природный концентрат здоровья мы зачастую просто отправляем в мусор. Но не в нынешнем году и не в следующем сезоне, потому что сейчас я подробно расскажу вам, как сохранить эту зеленую силу на всю долгую зиму, как превратить летнее изобилие в зимнюю аптечку и кладовую, которая будет служить вам верой и правдой до следующего урожая. Хотя сейчас мы с вами лишь планируем будущие посадки и мечтаем о весеннем тепле, важно уже сегодня запомнить и взять на заметку. Заготовку листьев хрена лучше всего проводить тогда, когда они находятся в самом соку, когда в них максимальная концентрация витаминов и эфирных масел. Это может быть начало лета, когда листья еще нежные, свежие, ярко-зеленые, полные кипучей жизненной силы. Или ранняя осень, когда спадает летний зной, земля слегка остывает после августовского пекла, и растение выбрасывает новую, свежую волну зелени, словно делает последний, прощальный аккорд перед зимним покоем. В эту пору листья бывают особенно ароматны и предельно насыщены полезными веществами. Главное правило при сборе: каждый листок должен быть чистым, здоровым, неповрежденным вредителями,
без дырочек от прожорливых гусениц, без пятен, свидетельствующих о грибковых или бактериальных поражениях, без пожелтевших краев, которые говорят о том, что лист уже вступил в фазу увядания. Мы берем исключительно самое лучшее, только то, что достойно попасть на наш стол и в нашу домашнюю аптечку. Я всегда отдаю предпочтение листьям среднего размера. Они наиболее ароматные, уже достаточно зрелые, чтобы накопить полный набор полезных веществ, но еще не перезревшие и не загрубевшие. Совсем молоденькие листочки тоже хороши, но их понадобится значительно больше по количеству. А самые старые, крупные листья у основания куста лучше оставить на месте. Они грубее, жестче, и аромат у них уже далеко не тот. Срезать листья необходимо аккуратно, остро заточенными ножницами или ножом, оставляя центральную розетку нетронутой, чтобы растение могло спокойно продолжать жизнедеятельность и развитие. Мы не варвары, мы партнеры природы. Мы берем то, что она щедро предлагает нам в избытке, но не истощаем ее. Оставляйте на каждом кусте несколько полноценных листьев. Этого вполне достаточно, чтобы растение продолжало фотосинтезировать и накапливать силы для следующего сезона. Хрен, разумеется, растение выносливейшее и практически неистребимое, но бережное, уважительное отношение к нему непременно откликнется добром. Итак, представим, что вы принесли в дом целую охапку этого зеленого великолепия. Первый этап, и он имеет критическое значение для качества конечного продукта, это тщательное мытье. Листья хрена обладают особой, слегка шероховатой структурой поверхности, на которой охотно задерживаются пыль, мельчайшие частицы почвы, а порой и крошечные насекомые, которым совершенно не место в нашем будущем порошке. Поэтому я никогда не ограничиваюсь простым ополаскиванием под краном. Это не обеспечивает необходимого результата. Я набираю большую миску или глубокий таз холодной водой, погружаю туда листья и позволяю им полежать в воде минут 15-20. За это время загрязнения размокают и оседают на дно, а сами листья словно оживают, расправляются, обретают упругость, наполняются свежестью. Только после подобного замачивания я беру каждый листок отдельно и тщательно промываю его под проточной водой, деликатно проводя ладонью по поверхности с обеих сторон. Уделите этому процессу несколько минут, не торопитесь. Безупречная чистота листьев – это залог того, что наша приправа будет превосходно храниться долгое время и порадует безупречным вкусом, без неприятного скрипа песчинок на зубах, без посторонних привкусов. После водных процедур листья необходимо избавить от остатков влаги. Я раскладываю их на чистых льняных или бумажных полотенцах в один слой и даю обсохнуть естественным путем. Не следует торопиться и сразу отправлять влажные листья в духовку. Это существенно удлинит время сушки и может привести к тому, что листья начнут томиться в собственном соку, а не просыхать. Пусть вода стечет и испарится естественным образом. Обычно на это уходит от получаса до часа, в зависимости от температуры и влажности в помещении. И вот здесь начинается интереснейший подготовительный этап, который многие пропускают по лени или по незнанию, но который я настоятельно советую не игнорировать. Речь идет об удалении центральной жилки из каждого листа. Если вы внимательно рассмотрите лист хрена, то заметите толстый, мясистый черешок, проходящий посередине. Эта жилка очень сочная, волокнистая, насыщена растительным соком и сохнет значительно медленнее, нежели нежная, тонкая листовая пластина по краям. Если мы оставим ее и попытаемся высушить лист целиком, произойдет следующее. Края уже превратятся в хрустящий, ломкий порошок, а серединка все еще будет оставаться влажной и упругой. Это создает серьезный риск появления плесени при хранении. Влажные участки в закрытой банке превратятся в питательную среду для грибков. Альтернатива тоже неутешительна. Если досушивать до полной готовности, центральная жилка превратится в твердые, практически деревянные волокна, которые невозможно нормально перемолоть в однородный порошок. Поэтому я беру острый нож и аккуратно вырезаю центральную часть из каждого листа.
Движение несложное. Кладете лист на разделочную доску, проводите ножом с двух сторон от жилки, и она легко отделяется. Требует некоторого времени и усидчивости, безусловно, но результат того однозначно стоит. Зато впоследствии сушка пройдет равномерно, а порошок получится однородным, нежным и шелковистым. Но, друзья мои, мы же условились, ничего не выбрасываем. Те самые вырезанные черешки и жилки представляют собой превосходный материал для домашней консервации. Они содержат те же самые ценные эфирные масла и фитонциды, что и остальная часть листа. Я нарезаю их кусочками по 3-4 см, укладываю в пакет и отправляю в морозильную камеру. Или использую немедленно, если как раз идет сезон засолки огурцов. Они придают соленьям тот самый характерный хруст и пряный аромат, что и корень хрена, превращая обычные соленые огурцы в подлинный деликатес. В итоге у нас получается абсолютно безотходное производство. Работаем как настоящие профессионалы, не разбрасываясь ни крупинкой добра. Нежную зеленую часть листьев, оставшуюся после удаления жилок, нарезаем полосками или просто произвольно рубим ножом на разделочной доске. Не нужно добиваться идеальной аккуратности, просто измельчите для удобства раскладывания на противень. Чем мельче нарежете, тем быстрее и равномернее будет проходить процесс высушивания. Теперь переходим к самому ответственному этапу, непосредственно к сушке. Это процесс, требующий внимания, понимания и определенной деликатности, потому что именно здесь проще всего допустить ошибку и свести на нет весь предыдущий кропотливый труд. Наша задача — максимально бережно извлечь влагу из листьев, сохранив при этом в целости все полезные вещества. Яркий изумрудный цвет, характерный пряный аромат и острый, узнаваемый вкус. Это тонкий процесс, требующий терпения и внимательности. Самый простой и надежный способ в домашних условиях — обычная кухонная духовка. Но здесь имеется один принципиально важный нюанс, от которого зависит абсолютно все — температурный режим. Ни в коем случае не включайте духовку на полную мощность и не выставляйте высокие градусы. Чрезмерная температура безжалостно уничтожит все живое и ценное в листьях, разрушит витамины, испарит летучие эфирные масла, уничтожит фитонциды, и вместо целебного зеленого порошка вы получите бурое, безвкусное, лишенное какой-либо пользы сено, не имеющее ни аромата, ни оздоровительных свойств. Все, что делало листья хрена столь ценными, бесследно исчезнет. Оптимальная температура для сушки составляет 40, максимум 50 градусов. Это режим бережной, деликатной, щадящей сушки. При таком температурном режиме влага медленно и равномерно испаряется, а ценные вещества остаются нетронутыми и сохраняют свою силу. Застилаем противень листом пергаментной бумаги. Она предотвратит прилипание зелени к металлу и обеспечит равномерное просыхание со всех сторон. Рассыпаем нашу нарезанную зелень тонким, рыхлым, неутрамбованным слоем. Это принципиально важно. Воздух должен свободно циркулировать между кусочками, обдувая каждый из них со всех сторон. Если насыпать толстым, плотным слоем, нижние фрагменты начнут преть и томиться, верхние будут подсыхать, и в итоге вы получите неравномерно высушенный, частично испорченный продукт. Еще один секрет, прекрасно знакомый опытным травникам и заготовителям: дверца духовки должна оставаться слегка приоткрытой на протяжении всего процесса сушки. Это обязательное, непреложное условие. Если наглухо закрыть дверцу, влага, испаряющаяся из листьев, останется запертой внутри духового шкафа и начнет конденсироваться на стенках и самих листьях. В результате зелень будет не подсыхать, а томиться в горячем влажном воздухе, словно на паровой бане. Листья приобретут коричневый оттенок, утратят запах и цвет, и никакого проку от подобной сушки не будет. Я обычно вставляю между дверцей и корпусом духовки деревянную кухонную лопатку или сложенную прихватку, оставляя щель в несколько сантиметров.
Это обеспечивает необходимую циркуляцию воздуха. Влажный воздух беспрепятственно выходит наружу, а свежий, сухой, поступает внутрь. Система работает безукоризненно. Пока листья сушатся, по всему дому разливается удивительный, ни на что не похожий аромат. Он немного терпкий, пряный, с легкой остринкой, напоминает одновременно и летний зной, и свежий огород после полуденного полива, и запах теплой земли после грибного дождя, и какую-то чистую, первозданную свежесть. Это запах лета, бережно законсервированного в вашей духовке. Периодически, каждые 20-30 минут, подходите к духовке и осторожно ворошите подсыхающие листья рукой или деревянной ложкой, проверяя их состояние и обеспечивая равномерное просушивание по всему объему. Листья можно считать готовыми тогда, когда при малейшем нажатии пальцами они рассыпаются в мелкий порошок. Никакой вялости, никакой эластичности, никакой остаточной гибкости. Только сухой, хрупкий, приятный хруст. Это верный сигнал того, что вся влага полностью покинула продукт, и он готов к длительному хранению. Если у вас имеется специальная электрическая сушилка для овощей, фруктов и трав, это идеальный, наиболее удобный вариант. Установите режим «травы» и спокойно занимайтесь своими делами. Прибор самостоятельно поддержит оптимальную температуру и обеспечит непрерывную циркуляцию воздуха. Можно сушить листья и на чердаке, если там достаточно жарко и имеется хороший сквозняк, обеспечивающий постоянное движение воздуха. Но в таком случае обязательно накрывайте разложенную зелень марлей или тонкой хлопчатобумажной тканью, чтобы защитить от оседающей пыли и непрошенных насекомых. А вот сушить листья хрена на открытом солнце под прямыми солнечными лучами я категорически не рекомендую. Ультрафиолетовые лучи безжалостно разрушают хлорофилл, тот самый зеленый пигмент, который является одним из ценнейших компонентов листовой пластины. На открытом солнце ваши листья побелеют или приобретут неприятный желтоватый оттенок, и вместо яркого изумрудного порошка вы получите бледную, невзрачную массу, лишенную значительной части своих целебных свойств. Нам нужен именно насыщенный, глубокий, сочный зеленый цвет. Это безошибочный показатель качества и полноты сохранности всех полезных веществ. Когда листья полностью высохли и приобрели характерную хрупкость, не торопитесь немедленно приступать к помолу. Дайте им сначала остыть до комнатной температуры. Это важнейший момент, который многие по неопытности упускают. Если вы начнете перемалывать еще горячие листья, то при открытии крышки кофемолки или при пересыпании в банку теплый порошок столкнется с более прохладным воздухом снаружи, и неизбежно произойдет конденсация влаги. Мельчайшие капельки воды осядут на порошок, что со временем может привести к слеживанию и даже к образованию плесневых очагов при хранении. Поэтому проявите терпение и дождитесь, пока листья полностью остынут. Теперь переходим к созданию, собственно, порошка. Лучший помощник в этом деле – обычная бытовая кофемолка. За считанные секунды она превращает горку сухих, хрустящих листьев в нежную, пушистую, бархатистую муку ярко-зеленого цвета. Можно, разумеется, растереть и в ступке, если вам по душе медитативный ручной труд и неспешная созерцательная работа. Результат тоже получится достойным, хотя и более крупного помола. Или просто перемять сухие листья руками через плотный полиэтиленовый пакет. Выйдет более грубая крошка, но и это вполне рабочий вариант. Однако именно кофемолка обеспечивает наиболее однородную, тонкую, шелковистую консистенцию, идеальную для использования в качестве универсальной приправы. Будьте осторожны в тот момент, когда открываете крышку кофемолки после помола. Из-под нее поднимается облачко мельчайшей зеленой пыли, которая щекочет ноздри и способна вызвать неудержимое чихание. Все-таки это хрен, пусть и в высушенном виде, и свой характер он сохраняет даже в порошке. Не наклоняйтесь слишком низко над кофемолкой сразу после снятия крышки,
если не желаете провести следующие несколько минут в приступе активного безостановочного чихания. Полученный изумрудно-зеленый порошок я пересыпаю в сухие, чистые стеклянные банки с крышками, которые плотно и герметично закручиваются. Стеклянная тара — это идеальный, непревзойденный выбор для хранения любых ароматных специй и порошков. Стекло не впитывает запахи и не передает их обратно продукту, не вступает в химические реакции с содержимым, не пропускает влагу при надежно закрытой крышке. Пластиковые емкости для подобных вещей подходят значительно хуже. Пластик способен впитывать ароматы и со временем отдавать их обратно, придавая продукту нежелательный посторонний привкус. Хранить такую заготовку следует в кухонном шкафчике, подальше от прямых солнечных лучей и от плиты, вблизи которой неизбежны резкие перепады температуры. В правильных условиях хранения, в сухом, темном, прохладном месте, сушеный порошок из листьев хрена сохраняет все свои свойства, аромат и целебную силу более года. Хотя, если быть совершенно откровенным, у меня он никогда не задерживается так надолго. Заканчивается значительно быстрее, настолько активно и разнообразно я его использую в повседневной кулинарии. Итак, у нас есть заветная баночка чудесного зеленого порошка. Теперь давайте поговорим о самом приятном, о том, как и для чего мы можем его применять. И здесь, в конце зимы, когда привычное меню немного поднадоело и хочется чего-нибудь нового, свежего, яркого, этот порошок станет настоящей находкой для любой хозяйки. Он способен буквально преобразить привычные, примелькавшиеся блюда, добавив им совершенно новое измерение вкуса и аромата. Прежде всего, это великолепная приправа для горячих блюд. И тут принципиально важно понять существенное отличие от привычного нам свежего тертого хрена. Свежий корень дает резкую, пронзительную, обжигающую остроту, которая бьет в нос, вышибает слезы и заставляет зажмуриться. У него очень агрессивный, прямолинейный, бескомпромиссный характер. Сушеные листья действуют совершенно иначе. Они дают более мягкий, благородный, многогранный аромат и вкус. Острота, безусловно, присутствует, но она деликатная, округлая, с интересными, неожиданными нюансами. Листья не обжигают так яростно, но добавляют блюду утонченную пикантность и глубину, делают его вкусовой профиль значительно более богатым и многослойным. Это примерно как разница между молодым терпким вином и благородным выдержанным. Оба хороши, но каждый по-своему. Я добавляю чайную ложку этого порошка в супы примерно за 5 минут до полной готовности. Особенно удачно он сочетается с теми блюдами, где присутствует кислинка и острота. В рассольнике с его солеными огурцами и ядреным рассолом порошок хрена работает просто волшебно. Усиливает и подчеркивает все характерные вкусы, привносит пикантную нотку, которую не сразу удается распознать, но которая делает блюдо на порядок интереснее и вкуснее. В борще порошок акцентирует яркость свеклы и капусты, придает дополнительную вкусовую глубину. В щах, в капустнике, повсюду, где основной вкусовой профиль строится на кисло-остром фундаменте, хрен становится идеальным, незаменимым компаньоном. Особенно люблю использовать этот порошок при приготовлении мясных блюд. Смешайте его с молотым черным перцем, крупной морской солью и щепоткой чесночного порошка, и вы получите великолепную натуральную натирку для мяса перед запеканием. Попробуйте щедро натереть этой ароматной смесью кусок свинины, говядины или птицы и отправить в разогретую духовку. Аромат по всему дому будет стоять такой, что соседи начнут с нескрываемым любопытством интересоваться, что же вы готовите за вашей дверью. Хрен образует на поверхности мяса красивую, пряную, хрустящую корочку и одновременно делает мякоть более сочной и нежной. Его природные ферменты помогают размягчить жесткие мышечные волокна. Рыба с хреном — это классическое, освященное веками сочетание, которое высоко ценят во многих кулинарных традициях мира.
Если вы запекаете рыбу в духовке, добавьте щепотку зеленого порошка в маринад, и блюдо заиграет совершенно новыми вкусовыми красками. Отварная или запеченная рыба с соусом на основе хрена — это настоящая гастрономическая классика, которую можно с легкостью переосмыслить и приготовить на современный лад. Раз уж мы заговорили о соусах, смешайте свежую сметану, немного горчицы и наш зеленый порошок, и вы получите идеальный универсальный соус, который подходит решительно ко всему — и к рыбе, и к вареникам с картошкой, и к мясным блюдам, и к запеченным овощам. Добавьте туда немного свежего лимонного сока, щепотку мелкой соли, и такой соус не стыдно поставить даже на самый торжественный праздничный стол. А гости будут удивляться необычному, изысканному вкусу и настойчиво выпытывать ваш секрет. Если вы готовите домашнюю аджику или острые соусы впрок, то добавление сухого хрена сделает их не только острее и ароматнее, но и значительно продлит срок хранения. Антисептические свойства хрена работают как натуральный природный консервант. Он подавляет развитие патогенных микроорганизмов, не позволяя продукту портиться. Это чрезвычайно полезное свойство для любых домашних заготовок. Кстати, о консервировании и хранении продуктов. Фитонциды, содержащиеся в нашем зеленом порошке, это настоящие стражи свежести, неусыпные часовые на посту. Существует старый, проверенный не одним поколением хозяек способ. Если у вас открыта банка томатной пасты или соуса, и вы опасаетесь, что содержимое заплесневеет, прежде чем вы успеете его израсходовать, просто посыпьте поверхность тонким слоем порошка хрена. Плесень не появится. Тот же самый принцип срабатывает и с другими скоропортящимися продуктами. Это абсолютно натуральный метод. Без химии, без синтетических консервантов. Просто используем силу природы себе во благо. Но кулинария — лишь одна сторона медали. Не менее важным, а для многих даже значительно более важным, является лечебный, оздоровительный потенциал листьев хрена. Особенно актуально это именно сейчас, в зимние и ранневесенние месяцы, когда сезонные простуды и вирусные инфекции атакуют буквально со всех сторон. Листья хрена издавна с незапамятных времен использовались в народной медицине как мощное средство для очищения организма. Считается, что регулярное употребление небольшого количества этой приправы в пищу способствует выведению токсинов, солей тяжелых металлов и других вредных веществ, которые неизбежно накапливаются в нашем организме с течением времени. Современный образ жизни, загрязненная окружающая среда, не всегда качественные продукты питания, стрессы — все это создает колоссальную нагрузку на печень и другие органы, ответственные за очищение. Хрен помогает облегчить эту нагрузку, поддержать естественные очистительные процессы. Люди, страдающие от болей в суставах и мышцах, давно по достоинству оценили противовоспалительные свойства хрена. Традиционно применялись настои и компрессы из листьев хрена при артрите, ревматизме, болях в спине и пояснице. Но и просто регулярное добавление этой приправы в повседневную еду способствует постепенному уменьшению воспалительных процессов в организме. Это более мягкое и плавное воздействие, нежели лекарственное, но при систематическом, регулярном применении накапливается весьма значимый, ощутимый эффект. Многие люди, которые начинают регулярно употреблять хрен, со временем с удивлением замечают, что суставы стали беспокоить заметно меньше. В зимнюю пору, когда нас изводят кашель и заложенность носа, существует очень простое и многократно проверенное средство. Смешайте порошок хрена с натуральным медом в пропорции приблизительно 1 к 1. Получится густая, ароматная, тягучая смесь, которую принимают по половине чайной ложки трижды в день. Лучше всего за несколько минут до приема пищи. Хрен эффективно разжижает мокроту и облегчает ее отхаркивание, а мед успокаивает раздраженную, воспаленную слизистую, привносит собственные бактерицидные свойства и заметно улучшает вкус снадобья. Такая смесь мягко прогревает изнутри, помогает свободнее дышать, облегчает общее самочувствие.
Разумеется, это народное средство не заменяет визита к врачу, если заболевание протекает серьезно и требует квалифицированной медицинской помощи. Но как вспомогательный, поддерживающий инструмент, оно работает превосходно. При гайморите народная медицина рекомендует паровые ингаляции с добавлением небольшого количества порошка хрена. Летучие эфирные масла проникают в носовые пазухи и оказывают выраженное дезинфицирующее действие. Для полоскания горла при ангине или стоматите можно развести чайную ложку порошка в стакане теплой кипяченой воды, дать настояться минут 10, процедить через марлю и использовать для полоскания. Хрен буквально уничтожает болезнетворные микробы на слизистой оболочке горла и ротовой полости. Это природный антисептик прямого, непосредственного действия. Весьма интересно воздействие хрена на пищеварительную систему. Он стимулирует выработку желудочного сока и пищеварительных ферментов, тем самым заметно улучшая усвоение пищи. Если вы переели, особенно чего-нибудь жирного и тяжелого, а подобное нередко случается в зимние праздники, когда столы ломятся от изобилия, добавление небольшого количества приправы из хрена к следующему приему пищи поможет желудку быстрее справиться с нагрузкой. Хрен буквально разгоняет пищеварение, ускоряет обмен веществ, пробуждает аппетит. Именно поэтому он традиционно подается к тяжелым жирным мясным блюдам, к холодцу, к буженине, к запеченной свинине. Это не случайная, непроизвольная традиция. За ней стоит многовековой, тщательно выверенный практический опыт. Если в вашей семье есть пожилые родственники, у которых нередко отсутствует аппетит, а это весьма распространенная проблема в старшем возрасте, предложите им блюдо с добавлением небольшого количества хрена. Он мягко, ненавязчиво стимулирует аппетит и улучшает пищеварение, что помогает полнее усваивать питательные вещества из еды. Это особенно существенно для пожилых людей, которым полноценное, достаточное питание жизненно необходимо для поддержания сил и бодрости. Хрен благотворно влияет на кровообращение, он слегка расширяет кровеносные сосуды и ускоряет движение крови по ним. Это полезно при общей слабости, вялости, при склонности к пониженному артериальному давлению. Многие люди отмечают заметный прилив энергии и бодрости после регулярного употребления хрена. И это не самовнушение и не совпадение, а прямое, закономерное следствие улучшения кровоснабжения всех органов и тканей организма. Что касается противопоказаний, как и с любым сильнодействующим природным средством, здесь необходимо соблюдать меру и учитывать индивидуальные особенности организма. Если у вас повышенная кислотность желудочного сока, гастрит в стадии обострения, язвенная болезнь желудка или двенадцатиперстной кишки, то употреблять хрен, даже в виде сухого листового порошка, следует с осторожностью, небольшими количествами, внимательно прислушиваясь к реакциям собственного тела. Людям с заболеваниями почек также стоит предварительно проконсультироваться с лечащим врачом перед регулярным употреблением. Беременным женщинам лучше ограничить потребление любых острых приправ, в том числе хрена. Но для подавляющего большинства здоровых людей это абсолютно безопасная и чрезвычайно полезная добавка к ежедневному рациону питания. Я хочу, чтобы вы посмотрели на свой огород другими глазами, переосмыслили то, что растет на ваших грядках. Хрен — это не просто назойливый сорняк, с которым мы годами ведем бесконечную войну, пытаясь выкорчевать его с картофельного поля, где он появляется неожиданно и непрошено. Это щедрый подарок природы, растение, которое буквально растет само по себе, не требуя от нас ни регулярного полива, ни подкормок, ни особого ухода, ни укрытия на зиму. Оно выживает в любых условиях, в густой тени и на открытом солнцепеке, в засушливое лето и в дождливое, на богатых плодородных и на бедных истощенных почвах. Хрен просто живет и щедро дарит нам свои дары сезон за сезоном, без малейших капризов и претензий. И эту свою невероятную жизненную силу, эту поразительную природную стойкость он передает нам через свои листья и корни.
Поэтому в следующий раз, когда вы будете стоять с лопатой над раскидистым кустом хрена, вспомните этот наш разговор. Не выбрасывайте листья. Уделите час своего времени, насушите баночку изумрудного порошка, и зимой, вот как сейчас, в феврале или марте, вы будете от души благодарить себя за эту предусмотрительность. Благодарить каждый раз, когда добавите щепотку зеленого порошка в суп, и почувствуйте, как его вкус стал несравнимо богаче. Каждый раз, когда примете ложку смеси с медом при простуде, и ощутите заметное облегчение. Каждый раз, когда почувствуете тот самый бодрящий прилив энергии и жизненных сил. Сейчас, когда вечера еще длинные и есть время для неспешных размышлений, самое подходящее время перелистать свои садовые записи, пересмотреть и уточнить планы на новый сезон. Возможно, имеет смысл выделить для хрена отдельное, почетное место где-нибудь в укромном уголке сада или огорода. Такой уголок, где он никому не будет мешать и не станет конкурировать с другими культурами за пространство и питание, но где вы сможете целенаправленно выращивать его именно ради этих великолепных целебных листьев. Не нужна огромная плантация, достаточно нескольких квадратных метров. Вкопайте по периметру в землю ограничители. Куски старого шифера, металлические полосы или специальные пластиковые садовые бордюры, заглубленные сантиметров на 30 в грунт. Это не позволит корням хрена бесконтрольно расползаться по всему огороду. А именно эта агрессивная экспансия является главным и, пожалуй, единственным серьезным недостатком этого замечательного растения. И тогда у вас появится собственная компактная плантация витаминов, которая будет исправно снабжать вас ценнейшим сырьем из года в год, практически без всякого ухода и внимания с вашей стороны. Я искренне призываю вас попробовать сделать подобную заготовку хотя бы ради эксперимента, хотя бы в самых скромных количествах. Начните с малого. Высушите 5-10 листьев, перемелите их в порошок и добавьте эту зеленую щепотку в привычные повседневные блюда. Понаблюдайте, как преобразится их вкус, как они заиграют новыми, неожиданными красками и оттенками. Поэкспериментируйте с разными рецептами. Добавьте в суп, в соус, в маринад для мяса или рыбы. А когда почувствуете реальный эффект на собственном самочувствии, когда ощутите прилив сил и бодрости, когда легче перенесете очередную сезонную простуду, когда пищеварение заработает заметно лучше, я убежден, что этот рецепт станет для вас постоянным, любимым и привычным. И вы непременно будете делиться им с друзьями, соседями, родственниками, потому что настоящим добром нужно делиться. Точно так же, как земля щедро делится с нами своими бесценными плодами. Теперь, как я и обещал в самом начале, хочу поделиться с вами несколькими собственными фирменными лайфхаками, которые я собирал и оттачивал годами, которые проверены многолетней практикой и которые значительно облегчают жизнь настоящему рачительному хозяину. Это простые, незамысловатые вещи, но они работают безотказно, и я применяю их постоянно. Начнем с огурцов, с темы близкой каждому, кто занимается домашними заготовками. Многие хозяйки жалуются, что квашеные огурцы получаются мягкими, лишенными того самого характерного аппетитного хруста или и вовсе пустыми внутри. Я же квашу огурцы, заворачивая каждый в отдельный лист хрена. Это мой коронный, фирменный метод, которым я по-настоящему горжусь и который не раз вызывал восхищение у гостей и знакомых. Каждый огурчик аккуратно заворачивается в лист хрена, словно младенец в пеленку, и бережно укладывается в банку. Можно укладывать горизонтально или вертикально, как удобнее, на результат это не влияет. На 3-литровую банку беру стандартную порцию соли, примерно 3 столовые ложки с небольшой горкой. Заливаю обычной холодной водой прямо из-под крана, даже не кипяченой. В этом и заключается прелесть квашения. Оставляю при комнатной температуре на 2-3 дня, пока не запустится активный процесс естественной ферментации. Это легко заметить по появлению характерной пены на поверхности и приятному кисловатому аромату. После этого сразу переставляю в холодильник или спускаю в прохладный погреб.
В начале октября я доставал банку, засоленную еще в июле. Огурцы оказались крепкими, восхитительно хрустящими, невероятно вкусными и ароматными, словно были засолены буквально накануне. Секрет кроется именно в листе хрена, который плотно обволакивает каждый огурец и выполняет функцию природного консерванта. Фитонциды и дубильные вещества листьев не позволяют огурцу размягчаться, надежно сохраняют его внутреннюю структуру и придают неповторимый, узнаваемый аромат. Полагаю, они хранились бы еще очень долго, но мы попросту съели их слишком быстро. Устоять перед таким лакомством было невозможно. Еще один ценный совет для тех, кто выращивает чеснок и стремится сохранить его в безупречном состоянии до самой весны. Чеснок, как известно, чрезвычайно чувствителен к влажности и при неправильном хранении быстро начинает прорастать, подгнивать или усыхать. Я применяю метод сухой засыпки. Рассыпаю головки чеснока в деревянном ящике или плетеной корзине, щедро пересыпая их сухой луковой шелухой, смешанной с нашим зеленым порошком из листьев хрена. Луковая шелуха превосходно впитывает излишнюю влагу, создавая сухую, комфортную среду, а порошок хрена дезинфицирует окружающее воздушное пространство и формирует невидимый защитный барьер против гнилостных процессов. В подобной смеси чеснок лежит как новенький, не прорастает, не темнеет, не подгнивает, буквально до нового урожая. Проверено многолетней, безотказной практикой. И третий лайфхак для тех, кто хранит крупы, муку и прочие сыпучие продукты в домашних кладовых или кухонных шкафах. Если у вас завелась пищевая моль или обнаружились мелкие жучки в муке, крупах, сухофруктах, а это весьма неприятная, но, к сожалению, широко распространенная проблема, особенно в частных домах, положите на полки шкафа несколько сушеных листьев хрена, можно даже целых, немолотых. Их запах для насекомых-вредителей совершенно невыносим, и они будут обходить ваши съестные запасы за версту. Это простая, экологичная, полностью безопасная для здоровья человека альтернатива химическим инсектицидам и отравам, которая к тому же еще и приятно пахнет, если вам, конечно, нравится характерный аромат хрена. Проверено неоднократно, работает надежно и безотказно. Искренне надеюсь, что эти практические советы и весь наш сегодняшний обстоятельный разговор окажутся для вас по-настоящему полезными и ценными. Надеюсь, что отныне вы посмотрите на листья хрена совершенно другими глазами, уже не как на бесполезный мусор, подлежащий утилизации, а как на драгоценный природный ресурс, заслуживающий бережного и уважительного отношения. Помните, что природа — мудрейший из всех учителей. Она создавала и совершенствовала свои решения на протяжении миллионов лет эволюции. И все, что нам необходимо для здоровья и благополучия, она уже придумала, вырастила и положила буквально под ноги. Нам остается лишь научиться это видеть, ценить и разумно использовать. Стоит открыть глаза, оглядеться вокруг, и мы с удивлением обнаружим, что настоящее богатство уже здесь, рядом, растет у забора и терпеливо ждет, когда мы, наконец, обратим на него должное внимание. Желаю вам теплого, мягкого окончания зимы, вдохновляющих планов на грядущую весну и, конечно же, щедрого, обильного урожая в новом сезоне. Пусть на вашем столе всегда будет вкусно и полезно. Пусть ваши домочадцы будут здоровы и полны сил, а в вашем доме неизменно царят мир, тепло и уют. До новых встреч, друзья! И помните, самые лучшие лекарства и самые вкусные приправы растут у нас буквально под ногами. Нужно лишь не полениться их собрать. Кстати, раз уж мы затронули тему листьев хрена столь подробно и обстоятельно, хочу дополнить наш разговор еще несколькими важными моментами, которые помогут вам извлечь максимальную пользу из этого поистине удивительного растения. Дело в том, что листья хрена далеко не единственная часть растения, которую можно заготовить на зиму помимо традиционного корня.
Существует еще несколько способов применения, о которых редко упоминают даже в специализированной литературе. Например, листья хрена можно засаливать. Технология проста и незатейлива. Берете чистые промытые листья, нарезаете их достаточно мелко, пересыпаете крупной солью из расчета примерно 3-4 столовые ложки на килограмм нарезанной зелени. Плотно утрамбовываете в стерильные стеклянные банки, придавливаете так, чтобы выступил собственный сок, и закрываете крышками. Такие засоленные листья хранятся в холодильнике или в прохладном погребе до 6 месяцев и могут использоваться вместо свежих в любых рецептах. Это превосходная альтернатива сушке для тех, кто стремится сохранить максимум витаминов. Засолка обращается с витамином С значительно бережнее, нежели даже самая щадящая деликатная сушка. Еще один интересный вариант заготовки – замораживание. Листья хрена превосходно переносят заморозку, практически не теряя полезных свойств. Промытые и тщательно обсушенные листья нарезаем на удобные кусочки, раскладываем на подносе или разделочной доске в один слой, замораживаем до твердого состояния, а затем пересыпаем в пакет или контейнер для длительного хранения. Замороженные листья используются прямо из морозильной камеры, без предварительного размораживания. Их добавляют в супы, борщ, тушеное мясо и рагу. Они сохраняют практически все полезные свойства свежих листьев, за исключением, пожалуй, лишь особой интенсивности аромата, который при заморозке становится несколько слабее, чем у свежих или сушеных. Но для горячих блюд, где листья подвергаются термической обработке, это совершенно не критично и на конечном вкусе практически не сказывается. Отдельно хочу поговорить о том, как правильно организовать выращивание хрена на участке, чтобы получать максимум качественных листьев при минимуме хлопот и трудозатрат. Как я уже упоминал ранее, хрен – растение практически неприхотливое и, на удивление, живучее. Но существует несколько агротехнических нюансов, знание которых поможет получать особенно крупные, сочные и ароматные листья. Во-первых, выбор места для посадки. Хрен прекрасно развивается и в полутени, и на открытом солнце. Однако листья, выращенные на хорошо освещенном месте, как правило, обладают более интенсивным ароматом и содержат повышенную концентрацию эфирных масел. Если же хрен произрастает в затененном уголке, он формирует более крупные, нежные и мягкие листья, которые особенно хорошо подходят для консервирования, например, для обертывания огурцов при засолке. Во-вторых, почва. Хрен не слишком требователен к составу грунта, однако на рыхлых плодородных почвах его листья вырастают значительно крупнее и мощнее. Если вы намерены специально культивировать хрен ради листьев, добавьте в отведенную грядку немного зрелого компоста или хорошо перепревшего навоза при посадке. Одного раза будет достаточно на несколько лет вперед. В-третьих, полив. В засушливое знойное лето при нерегулярном поливе листья хрена могут стать грубыми, жесткими, быстро начинают желтеть и утрачивать свой характерный аромат. Если вы хотите получить действительно качественные листья для заготовки, в период засухи поливайте хрен хотя бы раз в неделю. Совсем небольшие усилия, но результат несравнимо лучше. И в-четвертых, правильный момент и способ сбора. Не нужно ждать, пока все листья вырастут до гигантских размеров и начнут желтеть по краям. К этому моменту они уже утратят значительную часть своих ценных качеств. Собирайте регулярно, срезая по несколько листьев с каждого куста на протяжении всего сезона. Такая регулярная срезка стимулирует растения выпускать новые, молодые, насыщенные соком листья, точно так же, как систематическая обрезка стимулирует ветвление декоративных кустарников. В итоге, за один сезон с каждого куста можно собрать значительно больше качественных листьев, чем если терпеливо выжидать одного единственного масштабного урожая. Я много лет посвятил саду и огороду, и с каждым прожитым сезоном все глубже убеждаюсь в одной простой истине. Самые ценные растения — это не экзотические новинки из красочных каталогов, а те скромные, неприметные труженики, что испокон веков произрастали на нашей родной земле. Хрен, крапива, подорожник, одуванчик
Это не сорняки, с которыми нужно вести бесконечную войну. Это настоящая аптека под открытым небом, которую природа бесплатно предоставляет нам каждый год, каждый сезон. Нужно лишь не торопиться, присмотреться внимательнее, почитать, расспросить старших, тех, кто еще хранит в памяти знания о том, как использовали эти растения наши бабушки и прабабушки. Народная мудрость в области целебных растений – это бесценный многовековой практический опыт, собранный, отточенный и проверенный бесчисленными поколениями. Разумеется, это не заменяет достижений современной медицины. При серьезных заболеваниях необходимо обязательно обращаться к квалифицированному врачу. Но как вспомогательные средства для поддержания иммунитета и общего жизненного тонуса, для профилактики недугов и как дополнение к основному лечению, народные рецепты работают превосходно. И листья хрена занимают в этой народной аптечке совершенно особое, почетное место. Так что в грядущем сезоне будьте мудрее, будьте бережнее, смотрите внимательнее на то, что растет на вашем участке. Листья хрена, которые вы прежде бездумно выбрасывали, это ваши витамины на всю долгую зиму. Это ваша домашняя аптечка первой помощи. Это ваша секретная приправа, способная преобразить любое, даже самое будничное блюдо. Используйте этот бесценный дар природы на все 100%, и она непременно отблагодарит вас крепким здоровьем, неиссякаемой силой и щедрым, обильным урожаем. До встречи на наших огородах, дорогие друзья. И помните, самые лучшие лекарства и самые вкусные приправы растут у нас буквально под ногами. Нужно лишь не полениться протянуть руку и собрать их.